ворота. Перед домом выложена плиткой площадка для парковки автомобиля. Крылечко выложено керамогранитом. Есть возможность установки рам и сделать хорошую зону для отдыха. Участок, в котором стоит дом, примыкает к лесополосе. Входим в дом. Большая прихожая с хорошей планировкой. Прямо у нас санузел. Налево кухня-гостиная. Большая кухня-гостиная с витражными окнами большими, практически в пол. Окна выходят на фасадную часть. Сделана электропроводка. Хороший большой санузел. Санузел окна. Выведены коммуникации в санузел. Входим в первую спальню. Спальня установлена большой витражный окно. Окно смотрит на сторону соседского участка. И вторая спальня. Сделана тоже электропроводка. Окно смотрит у нас на внутренний участок дома. По меже проходит газ.